Зувикли не дуже певними подіями. Як ви знаєте, вчора, 22 березня, сталося два напади на офіс єдиного волонтерського центру. І сьогодні представники центру прибули до нас, аби е, розказати своє бачення подій, пояснити те, що, ну, про, те про що досі громадськість має інформації. Е, зі свого боку, сподіваюся, що е, цей захід і інші такі заходи дозволять ситуацію. Таку і надай що подібну станеться вирішити у правовому полі і зберегти і довіру до е, волонтерських організацій, ну і, власне, зберегти їхнє існування, не ставлячи їхню підяку грозу. Сьогодні з нами представників волонтерського центру Олег Бойко, Станіслав Талуй, Геннадій Гушний та Сергій Воробйов. І на початку надаю слово пану Геннадію. будь ласка. Доброго дня всім. Вчора була неділя, звичайний волонтерський робочий день. О 12 годині у нас в цеху п'ятого чи 6 жіночок похилого віку плетуть кікімери. Проходить невеличка нарада по технічному напрямку діяльності волонтерського центру. По зброєнням в складі одна особа і зверху одна особа. Все. Все як зазвичай. Чи неділя, чи не неділя для волонтерів якось. Не, не рахується з ними. В цей час приходить людина неадекватна, досить неадекватна, яка позиціонує себе як людина, що. А відсиділа певний сорок у тюрмі, і її не беруть на службу, але вона дуже хоче служити. Чи можемо ми їй допомогти, а влаштувати десь на фронту батальйон, тому що потрібно захищати батьківщину і такі? Ну, ви розумієте, що офіційно. Таких людей, вони не підлягають призову, але неофіційно є різні можливості, щоб такі люди все-таки віддали свій борг батьківщині. Ми кажемо, ну потрібно подумати. Ну, добре, я зараз привезу гуманітарку, привіз він цієї гуманітарки аж цілий, такий, знаєте, пакет ем, мрія окупанта, такий клітчатий, така сумка. Там кілька банок. Домашньої консервації, хлібина, батон, ось такий шматочок ковбаси і три пари шкарпеток. Всі непридатні. На склад ми їх не прийняли. З'являється ще один, вони починають писати листа на фронт, Ну, начебто ситуація контрольована. Потім з'являється людина, яка певний час працювала в нашому волонтерському центрі. І навіть була підписантом меморандуму, про а, е, представляє організацію, яка була підписантом меморандуму про створення ЄВЦ. Е, ця людина спочатку спускається до підвалу там, де сидить Іра Черенько одна, намагається влаштувати скандал, Ірина його відправляє, і він виходить наверх, І в цей момент, коли ці двоє е, письменників, що складають папір. І він виникає люта агресія, що всі волонтери це далі по тексту. І що ви тут продаєте книжки, продаєте шкарпетки, які якісь, бабусі в'язали, привезли, а ви їх продаєте і влаштували бізнес, гроші складаєте собі до кишені. Нічого. Слухати не хочуть, і розпочинається бійка, штовханина і, ну, скажімо так, легка бійка. Одному з наших волонтерів трішки попало по носу, але, але нормально. Я беру телефон і викликаю стопу. Вони чують це і дуже швидко. Буквально за три хвилини вони йдуть. Вони пішли, міліція приїхала, як зазвичай хвилин за 20, розпитала, взяла пояснення, ми відписалися і все. Надо. Ну, все нормально. Десь о другій годині до нас приїжджає, приїжджають представники жіночої сотні Корольова і Руба. Розпитують, що сталося, що, ну, ну, по суті, розпитують, що зараз тут сталося. Поки ми з ними розмовляємо, з'являється інша група у складі спочатку 4, потім п'яти осіб. Ці особи налаштовані теж. Вкрай агресивно і спочатку, з самого моменту, як вони з'явилися, залишились тільки я і Олег Бойко. Решта всі пішли. І у нас виходить так, що у цеху тільки жінки похило віку, на, ну на пункті прийому ми називаємо його ресепшн. Теж сидить тільки одна жіночка і ми вдвох Олегом. Це все у присутності і корольової, і рубен. Вони не дадуть збрехати, якщо я щось викладу неправильно. І отут -от вони намагаються вломитися у приміщення управління з надзвичайних ситуацій, тобто це у державну установу. Олег їх зупиняє, вони його б'ють. І Олег ну, розсічення брови, багато крові, але всередину вони не пройшли. Цього разу вже черговий управління з надзвичайних ситуацій викликає по прямому. На там прямий зв'язок, він викликає міліцію. Але міліція цього разу встигла приїхати до того, як усі розійшлися. І е, от в цей момент між нападом на Олега і приїздом міліції приїжджає Станіслав. Приїжджає Станіслав, як тільки вона його бачить, відразу вся агресія спрямовується на нього. І ми вже стояли всередині, ми бачили, що як мінімум у одного за спиною вже був такий досить пристойний уламок дошки. Олег відкриває двері, Станіслав з боєм пробивається всередину, при цьому страждають двері установи, там вигнули їх. І після цього. Після цього ми знаходимося всередині, вони знаходяться ззовні, поведінка та сама агресивна і намагання штурмувати. Цей час приїхала міліція двох у особи встановлені, Особу людини, яка працювала свого часу на волонтерському центрі. Ми також знаємо, тобто міліція відкрила кримінальне провадження. Ну, Побачимо, що з цього буде. Крім того, по першому епізоду, коли була штовханина, то один з них зайшов у цех, і жінки, ну, вони дійсно похилий. Похили. Одна із майстринь Ленідівна, їй 75 років, вона каже, я в житті своєму не чула нічого подібного. у по отношению до женок. Каже, таких матюки, я вот мне 85 руки, я кажу, не чую. Вот это такая фактична сторона питания. Дякую, пане Геннадію, за непевну розповідь. Пане Олегу, ваша історія. Геннадій Михайлович довольно подробно зложив ситуацію. Тобто, правильно, я не знаю. Я понимаю так, что если у людей есть какие-то претензии к организации или лично к другому человеку, то всегда можно задать какие-то вопросы и выяснить, правы люди в чем-то или нет. Здесь они, люди подняли вопрос о шкарпетках, о книгах, о том, что они продаются. И вот это вызвало, так сказать, бурю эмоций. Ну, я думаю, что цивилизованные люди так не поступают, не задают вопросы и получают на них ответ. Если эти ответы не устраивают, что ли, тогда можно говорить о том, что работа волонтерского центра, как друг, другого какого-то общественного движения, должна быть открытая, можно привлекать громадские, телевидение и так далее. Выяснять же отношения таким образом, как это получилось вчера,

я думаю, что вот этот инцидент, его нужно расценивать не как отдельный инцидент, а как целую серию разных инцидентов, причем это более глобально, это касается не только Чернигова, это касается очень многих как бы, вообще ну, событий в разных других волонтерских центрах, в ну, других волонтерских организациях в других городах. Значит, я бы даже связал этот инцидент с предыдущим моментом, это отделение от единого волонтерского центра определенных, ну, определенной группы людей. И причем я... Их мани... ну, манипуляция ими. Ими, вот этими ребятами. Там, как бы. вот. То есть я однозначно вижу во всех этих событиях вот, более глобальную игру, которая иногда направлена конкретными механизмами, иногда направлена просто нагнетанием ситуации. И все это построено, вот, все это делается исключительно для дискредитации волонтерского движения. Для нас волонтерського руху. і я вважаю, що це навіть не компетентні. Обко зі своїми жіночками, то вона попередила навіть них. Так будемо ми їх виставляти на благодійний продаж. І там же рядом стояла скринька. І є напевно правильні волонтери, які десь пили зранку, їх хтось накрутив, так вони од кусок ковбаси, який не з'їли. и буханку хлеба. И носки подсказывают, да, порванные, Ирина Черенько подсказывает, порванные шкарпетки. Принесли и отдали. И тут же потребовали, обвинили, вернее, в том, что здесь делают бизнес. Так мне проще вот сейчас на 50 тысяч проект швидко треба дописывать и еще на 200 тысяч. Понимаете? Это я вытрачаю час, там працюючи, в неделю, нет. Так мы неправильные волонтеры. А 5, 4, 4 пьяни, ну это же быдло на самом деле. Это черниговское быдло. Это черниговские вот эти вот титушня, которую тупо используют. И главный вопрос в чем? Кто это использует? Кто для чего это делается и кто этот кукловод? Вот об этом нужно говорить вам. Вот об этом нужно думать нам. И мы после этой пресс-конференции едем, подаем совместную заявку в СБУ, потому что милиция, она сделает это таким образом, что это какие-то пьяные ворвались, ворвались, надебоширили и убежали. Ничего подобного. Они пришли один раз, если я в молодости тоже там гулял, так я в одном месте с утра надебоширил, а вечером в другом. Ничего подобного. Они надебоширили один раз, пришли с конкретной целью и дождались этого Бориса, который пришел и поднял, ну, то есть конфликт создал. Потом они ушли, добавили, и они вернулись назад. Вот об этом нужно разбираться. МВД этим заниматься не будет, милиция. Им проще списать это на обычную хулиганку и так далее. Мы утверждаем, что это было двойное нападение на державную установу, в которой работает единый волонтерский центр. И мы стверджуємо, что это Дуже сплановано. Зорганізована акція. І коли ці люди почнуть давати свідчення по таким саме статтям, то напевно вони розкажуть і про тих, хто їх накручував, і хто їх направляв. Дякую за увагу. Для вас отже, із позицією. Волонтери, все зрозуміло, сподіваюся. Перейдемо до запитань, До нас прийдалися представники жіночі істоті. Так що, будь ласка, якщо... Або якщо ви хочете сказати, або якщо до вас є запитання. Жіночі істоті, будь ласка. Ми вчора домовлялися, будь ласка. Ви можете прийти? Будь ласка. Значит, та ситуация, которая сложилась вчера, очень некрасивая ситуация, но мне кажется, она не одинокая. В нашем центре в женской сотне на горку 59 тоже неоднократно происходили такие действия. То есть, ну где-то на протяжении последних двух недель практически каждый день молодые люди пьяные, ну или уже с такими очень неадекватными глазами. Приходят к нам и с такой просьбой. Например, вот ну, один из примеров. Вы волонтеры нам сказали, где-то нам с госпиталя отправили нас, значит, помогите нам. Чем помочь, в чем проблема? Мне нужны деньги на реабилитацию. Но мы деньги не даем ни на реабилитацию никуда. Мы занимаемся сбором вещей, отправкой на провок. В конечном итоге, когда мы ну, человека пытались спокойно объяснить, что у нас немножко другая задача заканчивалось это криками. А вы там конченые волонтеры, вы все проплаченные, вы получаете деньги от какого-то там ЦРУ, там, и вообще вы что-то там деребаните, и вы снимаете свои вывески, и вы не волонтеры. День второй, такая же самая история. Да, я боец. Какого-то там, например, 41-го батальона, я с госпиталя, опять мне нужны деньги. И снова наворачивается скандал. То есть, какая цель прихода этого бойца или этих бойцов? непонятно, потому что все просят, дайте денег, дайте денег. Тут звонок, здравствуйте, очень пьяный голос, я Рома из Десны. Ну, мы уже знаем, это уже знаменитый Рома из Десны, потому что он там звонит нам 4 раза подряд. Сначала он просил что-нибудь, потом он рассказывает, что ему надо все. В конечном итоге я вам сброшу карточку, скиньте мне деньги на сигареты. Ну, Рома из Диснея, это уже знаменитый, но ну, человек никогда ни разу за все эти дни не был трез. Ну, хотя бы вот по разговору. Все-таки вот, мы обсуждали вчерашнее. думаю я, что это как... Это ну, правильно ребята говорят. Кем-то хорошо спланированная, вернее, чем плохо срежиссированная, но хорошо спланированная акция. Единый волонтерский центр, женская сотня самообороны, два самых больших центра волонтерских, которые надо все-таки развалить между собой разорвать и еще внутри его распылить. Ну, то есть, чтобы не было вот этого движения. Более чем уверенно. Кто руководит этими... Нет, вот они все похожи, понимаете? Вот все, кто приходит, они все похожи. Все молодые люди, все неадекватного такого гопного состояния пьяного, либо там, с очень уже таким сильным. Ну, я думаю, что они пьяные, они все были пьяные. Просто длительно пьяные, или там недавно пьяные. <свят> ну, и все неадекватные, и все какие-то агрессивные. И каждая встреча заканчивается тем, что вы там конченые волонтеры, вы там такие волонтеры там... Неправильно. Непра... Вообще да. не, не то, что неправильно, а всех нас надо, там, не знаю, что с нами сделать. В общем, главное, что и, и цель, что если мы ему не дали деньги там, или чего-то там, то, что он попросил, не дали, значит нас надо разбомбить, развалить, нам там прокуратуру обещают, там каких-то гопников с каких-то, то ли воешек, то ли с Гоголем. Ну, в общем, что-то они там рассказывали, что целый банды прям придут нас всех тут крушить и ломать. Ну, такая ситуация. Нужно такая называют Чего Ну вот один из приходящих к нам, его не было вчера вот на вот этом представлении, он показал документы. Он боец 41-го батальона, у него там ну, военный билет, справочка. Вот это вот единственный из всех, который показал Но по госпиталю мы не помнят, хотя он нам сказал, что он только вот он из госпиталя выписался, ему надо реабилитация для этих людей. По госпиталю девочки волонтеры наши такого не знают. Один да. А стоите не коллеги, у нас у кого есть была информация, что все же сами люди того же дня, вчера, приходили и в жиночек. Точно, вот та же да, что они у вас вымогали. Почему инспектор... вы вчера оказались вот так вот под Единым волонтерским центром? Ну, рабочий день у нас суббота, все дни рабочие. Прибегают трое ребят, и причем это был гвал, крик. Я еще была ну, за зданием, но мне уже показалось, что какая-то то ли драка, то ли разборки, что такое вот. Ну, пьяные вот эти вот разборщики. Я прибегаю в зд... ну, здание уже в наше, они все кричат на перебои, у них непонятно, что они хотели. Пока мы их не успокоили, скажите, что? Они с криками, военкомат распродает гуманитарку. Что? Какой военкомат, какую гуманитарку? Да, мы принесли, они тут же ее продают. И вот это вот какое-то ну, месиво, вот этих вот криков, мы поняли, что что-то происходит в военкомате. Ребята, успокойтесь, не вопрос, сейчас мы подъедем, посмотрим. Мы сели в машину, поехали. Приезжаем, ну военкомат, понятно, в воскресенье там все закрыто, вообще там никого нету. Заходим в ЕВЦ, ребята сидят, все, тишина, покой. Ну я посмотрела на прилавок у них, я даже ее сфотографировала. Лежит табличка, что если там продаются вязаные носки, 25 или 20 гривен, не помню, есть у меня фотография. Деньги от выручки э, за эти носки пойдут бойцам, а то и стоит скрынька рядом, ну вот с этой табличкой. Ну, вот это как бы и все, что такое могло их возбудить, этих ребят. Ну, это естественно, ну, я считаю, что это, может, оно может как-то там и неправильно продавать. Но, с другой стороны, мы сами понимаем, что у нас тоже были залежи вязаных носков. Сейчас у нас есть залежи балаклав вязаных. Ну, они не надо, ребята. А сейчас заказ есть на генератор. Ну, вот как-то надо нам крутиться. Мы все равно перейдем, уже волонтеры перейдут. Это стопроцентная гарантия сегодня, завтра, неделя, две, мы перейдем на, на бартер. Просто уже от того, что мы все обнищали, и люди, и мы, мы будем меняться, чтобы отправить. Если у них есть излишки чего-то, у нас есть излишки другого, а потребы разные, то нам придется меняться. Нам придется продавать что-то, нам придется как-то выкручиваться, потому что сейчас финансы, конечно, не откуда. Все закрыто, нет? Вопрос что вы считаете до этой ситуации? Я честно скажу, я сначала думал, там, пытался убрать там, алкоголь. Все это не моя компетенция. Вот реально я не то, что там скрываю, у меня даже догадок нет. Если до того у меня были какие-то там мысли, догадки, оно все оказалось беспочвенно, бессмысленно. И сейчас что-то называть, это пальцем в небо, это будет некорректно и неправильно. Я считаю, что это компетенция сбыл. Почему вы не хотите назвать имя того человека, который был первым зачинщиком, но ну хотя бы общественное знало, кого он не назвал? Никто из знаете? вас троих, четырех не назвал того человека, который был первым зачинщиком. Он работал и выставил все, А, подождите, вы хотите сказать сейчас про Олю Палькову, да? Я не я знаю. Не... Я, смотрите, момент на самом деле, ну, не, не так просто. Смотрите, было разделение единого волонтерского центра, так? Там были какие-то аргументы, были какие-то моменты, люди решили отделиться. Я лично не счит... я лично я не думаю, что вопрос в пальковый. Я думаю, что есть какая-то провока... ну какой-то провокатор, ну имеется в виду, кто-то там, кто э, ими манипулировал, понимаете? Нет, это я услышал, был из рассказа Геннадия Бушного я понял так, что пришел человек, который когда-то работал в составе а, ЕВЦ. А понятно. Вот ну, это кто Борис. Вот этот, который первый пришел? Борис. Борис, да, Борис как его фамилия? Труков. Борис Борис Струков. Да, То есть да, он что, работал до того. Знала... Борис Струков. Он работал с, в команде Ольги Пальковой. Как они сейчас там, я не знаю. Если говорить о том вопросе, что кто кукловод. Очень долго вчера ночью я думал, кто этим может руководить. На всех думал, даже на самых, так сказать, диски и так далее. И ты там еще писал в ФСБ, ничего подобного, кто-то местный. Разделяй и властвуй. Вот это мое личное мнение. Это не есть факт. Но мое личное мнение, это разделяй и властвуй. Ты разбомбил такие вот волонтерские центры, снивелируй их и так далее, и так далее. Но это делается вечерня. Сергей, а по другим областям Украины были подобные случаи? Не, ну я просто в общем смотрю ситуацию, читаю прессу, смотрю, что... Да, да это будоражит по всем областям Украины. Вот Геннадий Михайлович может это может быть действительно централизованная какая-то... Будет... Смотрите, вот лично мое мнение, опять же, я думаю, что ситуация следующим образом. Готовится такая вот ну, информационное какое-то вот поле, понимаете, которое работает во многом направлениям, Там расследование журналистское, там еще что-то. Создается почва. Потом в эту почву бросается, условно говоря, так беспорядочно какое-то семя какие-то. А потом где-то оно начинает прорастать. Там, где прорастать, там это дело усиливает. Вбивают в клин, там, где, условно говоря, кто-то поддался на панику, кто-то поддался на провокацию, кто-то там закричал. А на фоне этого возникает просто кто-то там, условно говоря, в каком-то пьяном состоянии, Тут ему в глаз упал какой-нибудь ценник, и он на этом фоне начинает, как бы условно говоря, будоражить ситуацию. Я думаю, что, скорее всего, это происходит так. Я совершенно не спорю, там вот мнение Стаса о том, что это конкретные люди, решают конкретные задачи здесь. Все равно эти задачи, они возникают в том же поле, в котором, вот, о котором я говорил, на каком-то проросших ростках какого-то там сепаратизма, дебилизма и так далее. Я хочу додаты, ну, как минимум, Харьков. У всіх на слуху, Одеса, у всіх на слуху, Київ, і навіть таке місто дуже схоже на нас, як і Робаград. Сюди, ну, якщо уважно подивитись, то ті чи інші інциденти, мабуть, є у всіх великих містах. І навіть не у великих є і у рейд-центрах на волонтерів. Якщо глянути на план русська весна 2 то це п'ять областей. Харків, Запоріжжя, Донецьк, Миколаїв, Одеса. Так? Чернігів там начебто й не входить, але Чернігів, не забувайте, ми всі тут живемо. Це ключові, ключова територія для штурму Києва. Ключова. Тому у нас навіть дивно, що досі не було нічого подібного. І це в нас взагалі нас ось цей інцидент вчорашній. Він нас не здивував. Шановні колеги, я ще раз хочу підкреслити, що роль, роль волонтерської системи загалом є ну, неможливо перебільшити для там, і підтримки армії, і підтримки учасників АТО вже після післявоєнний період. Відповідно, будь-якою ціною необхідно зберегти цю систему, яку ми маємо, і функціонування волонтерських центрів і довіру суспільства волонтер. Тому сподіваюся, що все-таки правоохоронні органи цю ситуацію вирішать без інсинуацій і ну, такий спосіб їх задовольнить. Якщо запитань більше немає, то дякую нашим учасникам, дякую прекрасі.